Почему австралийцы платят $500 000 за дом размером с парковочное место? Некоторые из этих микродомов меньше стандартного гаража, но внутри скрываются двухэтажные спальни, скрытые кухни и даже ванные с видом на океан. И это только начало того, что происходит с рынком жилья в Австралии. В Сиднее и Мельбурне люди выстраиваются в очереди, чтобы купить жилье площадью 25 квадратных метров, да, и платят за него столько же, сколько в других странах стоит полноценный загородный дом. Один из таких объектов в районе Сёри-Хиллз был продан за $580 000. При том, что в нем буквально невозможно вытянуть руки в стороны, не коснувшись стен. Но покупатели не считают себя жертвами. Они называют это осознанным выбором. Как Австралия дошла до того, что клетка стала мечтой, и кто на самом деле зарабатывает на этом безумии, разберем прямо сейчас. 23 квадратных метра. Потолки высотой 2 метра 10 сантиметров. Самый известный микродом Австралии стоит в сиднейском районе Дарлингхёрст и называется «Кукольный дом». Не потому, что он милый, а потому, что он буквально размером с кукольный. Фасад шириной 2,5 метра. Когда риэлтор впервые выставил его на продажу в 2021, цена составляла $420 000. Его купили за 3 дня. Внутри кровать на антресоли, до которой нужно карабкаться по вертикальной лестнице из 8 ступеней. Под кроватью кухня с индукционной плитой на 2 конфорки, раковиной и холодильником высотой 90 сантиметров. Ванная занимает 1,5 квадратных метра. Душевая кабина, унитаз и крошечная раковина расположены вплотную друг к другу. Повернуться в ней можно только стоя боком. Окно одно. Выходит на глухую кирпичную стену соседнего здания. Покупательница, 32-летняя дизайнер Клэр Фостер, рассказала изданию Domain, что смотрела 74 объекта за 8 месяцев. Это был самый маленький из всех, но единственный, который она могла позволить себе без ипотеки на 30 лет. Она переставила лестницу на петли, чтобы убирать ее днем, установила складной столик на стену и повесила зеркало во всю высоту, чтобы визуально увеличить пространство. Теперь она называет это идеальным решением. В Мельбурне ситуация другая, но не лучше. В районе Фицрой застройщик Beat Living в 2019 сдал комплекс из 40 апартаментов площадью от 18 до 30 квадратных метров. Цены начинались от 380 тысяч. Все 40 квартир были проданы за 6 недель до сдачи дома. Каждая встроенная мебель, трансформирующаяся из стены, кровать складывается в диван, обеденный стол убирается в нишу, полки скрыты за панелями. Архитектор проекта Том Хансен заявил, что вдохновлялся японскими капсульными отелями и гонконгскими нано-квартирами. Разница в том, что в Гонконге такой объект стоит вдвое дешевле. Отдельная история, значит, микродома на колесах, которые в Австралии официально называются крошечными домами и существуют в правовой серой зоне. Их нельзя зарегистрировать как жилую недвижимость в большинстве штатов, но тысячи австралийцев все равно покупают их и ставят на арендованных земельных участках. Средняя цена такого дома от 120 до 250 тысяч долларов за объект площадью от 15 до 30 квадратных метров. Компания Tiny Homes Австралия из Квинсленда продала в 2023 больше 300 таких домов. Директор компании Рэйчел Морс сообщила, что средний покупатель — это не хипстер-минималист, а человек от 35 до 55 лет, у которого просто не хватает денег на обычное жилье. Один из самых дорогих микродомов на колесах в стране построила компания Luxury Tiny в 2022. Объект площадью 32 квадратных метра на прицепе стоит $490 тысяч. Внутри дубовые полы, мраморная столешница, душевая с тропическим душем, встроенный винный холодильник и система умного дома. Снаружи это трейлер, который буксирует грузовик. Тем не менее, очередь на него расписана на 1,5 года вперед. Что объединяет все эти объекты? Покупатели платят не за площадь. Микродом — это не выбор стиля жизни. Это математика выживания. Они платят за адрес, за возможность не снимать жилье и за иллюзию собственности в стране, где средняя цена обычного дома в Сиднее перевалила за $1 300 000. Чтобы понять, почему 20 квадратных метров стоят $500 000, нужно посмотреть на одно число. В Сиднее с 2010 по 2023 цены на жилье выросли на 230%. Зарплаты за тот же период выросли на 41%. Разрыв между этими двумя цифрами и породил рынок микродомов. Австралия строит мало и медленно. В 2023 правительство поставило цель — построить 1 200 000 новых домов за 5 лет. По данным отраслевой организации Housing Industry Association, страна не выполнила план уже в первый год. Вместо 240 тысяч объектов было введено в эксплуатацию 163 тысячи. Дефицит нарастает каждый квартал. Земля в крупных городах стоит дороже, чем само строение. В Мельбурне участок под застройку площадью 200 квадратных метров в радиусе 10 километров от центра обходится в среднем в $800 000.
И это до того, как на нем что-то построено. Дополнительная проблема – стоимость строительства. Застройщику, который хочет построить небольшой дом и продать его по разумной цене, просто не из чего делать скидку. С 2020 по 2023 цены на строительные материалы в Австралии выросли на 38%. Нехватка рабочей силы после пандемии подняла стоимость труда еще на 22%. Небольшая строительная компания из Брисбена Bay Construction опубликовала расчет. Себестоимость строительства 1 квадратного метра жилья в 2024 составляет от 3000 до 4500 долларов. Умножьте на 25 квадратных метров. И вы получите от 75 до 112 тысяч только на строительство, без учета земли, согласований и прибыли застройщика. Согласование – отдельная статья расходов. Получение разрешения на строительство в Новом Южном Уэльсе занимает в среднем 12 месяцев и стоит от 20 до 50 тысяч долларов, в зависимости от типа объекта. Каждый месяц ожидания – это проценты по кредиту, который застройщик взял на покупку земли. Эти затраты в итоге включаются в цену квартиры. Есть еще один фактор, о котором говорят реже. Австралия принимает рекордное количество мигрантов. В 2023 в страну въехало 570 тысяч человек. Исторический максимум. Большинство оседает в Сиднее и Мельбурне. Спрос на жилье растет быстрее, чем строится предложение. Арендные ставки в Сиднее в 2024 достигли рекордных значений. Средняя аренда однокомнатной квартиры – 2800 долларов в месяц. При такой аренде покупка микродома за 500 000 в ипотеку выглядит финансово разумным решением. Ежемесячный платеж оказывается сопоставим с арендой или даже ниже. Именно поэтому микродома не дешевеют, несмотря на свои размеры. Их цена определяется не площадью, а рынком. Если за аналогичный адрес покупатель готов платить 500 000, продавец возьмет 500 000 независимо от того, сколько там квадратных метров. Риэлтор Джейсон Уорд из агентства Макград сформулировал это прямо в интервью изданию Australian Financial Review. Мы продаем не площадь, мы продаем почтовый индекс. Марк Теннант купил микроапартаменты в мельбурнском районе Коллингвуд в 2022. 28 квадратных метров, 4-й этаж, вид на крышу соседнего склада. Заплатил 465 тысяч долларов. Через 3 месяца после переезда он вел видеоблог о том, как организовал пространство и набрал 800 тысяч просмотров на первом же ролике. Марк показал систему, которую выстроил за первые недели. Кровать на подъемном механизме убирается в стену за 9 секунд, он засекал. Под кроватью в опущенном положении рабочий стол с 2 мониторами. Кухня занимает 1,5 метра в длину. Индукционная плита, встроенная микроволновая печь, посудомоечная машина шириной 45 сантиметров. В ванной стиральная машина под раковиной. Одежда хранится в нишах за зеркальными панелями вдоль всей стены прихожей. Марк посчитал. У него 12 квадратных метров хранения при общей площади 28. Но видеоблог показал и другое. Через полгода Марк снял 2-й ролик. Уже без оптимизма. Он не может пригласить друзей. Физически некуда поставить 2-й стул. Готовить полноценную еду невозможно. Духовки нет, вытяжка справляется плохо, и запах жареного держится 2 суток. Работать из дома во время видеозвонков он вынужден сидеть в строго определенной точке, иначе в кадре видна кровать или туалет. 2-й ролик набрал 1,5 миллиона просмотров. Психолог Сара Коннор из университета Мельбурна опубликовала в 2023 исследование, в котором наблюдала за 40 жителями микроапартаментов на протяжении года. Результаты оказались конкретными. У 72% участников уровень тревожности вырос в первые 6 месяцев. У 60% ухудшилось качество сна. 44% сообщили о нарастающем раздражении без очевидной причины. Коннор связала это с отсутствием того, что в психологии называется пространством восстановления. Зоны, где человек физически переключается между режимами активности и отдыха. В микродоме все зоны совмещены, и мозг не получает сигнала о смене режима. При этом те же участники исследования отказались бы переехать. Причина простая – альтернатива. Аренда, которая стоит дороже ипотечного платежа за микродом. Ловушка захлопнулась. Отдельную проблему представляет температурный режим. Большинство австралийских микродомов и микроапартаментов построены с минимальной теплоизоляцией. Застройщики экономят на каждом сантиметре. Летом в Мельбурне температура на улице достигает 42 градусов. Небольшой кондиционер в 25-метровой квартире охлаждает пространство за 20 минут, но счета за электричество при круглосуточной работе составляют от 350 до 500 долларов в месяц летом. Жители района Фицрой создали закрытую группу в социальных сетях, где обмениваются советами по выживанию в микродомах в жару. Мокрые полотенца на окнах, охлаждающие коврики, график работы кондиционера по таймеру. Есть категория людей, которым микродом подходит объективно хорошо. Одинокий человек, который работает в офисе 8-10 часов в день, проводит выходные вне дома, использует квартиру только для сна и утреннего душа. Для него 25 метров вполне функциональны. Именно на этого покупателя и рассчитаны большинство проектов. Проблема в том, что жизнь меняется. Люди начинают работать удаленно, заводят отношения, болеют и вынуждены сидеть дома. И тогда 25 квадратных метров превращаются из удобного минимума в тесную клетку без выхода.
Архитектор Лиза Чен из Сиднея специализируется исключительно на микропространствах и берет за консультацию $800 в час. Ее клиентская очередь расписана на 4 месяца вперед. За 6 лет практики она переработала планировку больше 120 микродомов и микроапартаментов по всей Австралии. Ее главный принцип звучит так. Каждый предмет мебели должен выполнять минимум 3 функции одновременно, иначе он не имеет права занимать место. Первый прием, который Лиза применяет в каждом проекте — вертикальное зонирование. Большинство людей мыслят горизонтально и расставляют мебель по полу, теряя все пространство выше 1,5 метра. В микродоме потолок высотой 2,40 — это ресурс. Лиза проектирует антресольные зоны для хранения над каждым дверным проемом, встраивает полки в пространство между верхом шкафа и потолком, размещает кровать на платформе высотой 40 см и использует пространство под ней как выдвижные ящики глубиной 35 см. Второй прием — скрытые переходы между функциями. В проекте для квартиры площадью 22 квадратных метра в Surrey Hills она установила обеденный стол, который в сложенном виде является частью стены и визуально не читается как мебель вообще. Раскладывается он за 7 секунд и вмещает 4 человек. Тот же принцип применен к рабочему месту. Монитор скрыт за панелью, которая в закрытом виде выглядит как декоративный элемент стены. Третий прием касается света и оптических иллюзий. Лиза никогда не использует темные цвета на стенах микродомов. Это очевидно. Но она идет дальше. Все вертикальные поверхности покрываются матовой белой краской, а горизонтальные — потолок и пол — выполняются в чуть более теплом оттенке. Это создает визуальный эффект расширения стен. Зеркала она устанавливает исключительно напротив окон, а не напротив стен. Только в этом положении они удваивают световой поток, а не просто отражают противоположную поверхность. Компания Smart Space Design из Мельбурна пошла дальше отдельных приемов и разработала систему модульной мебели, специально адаптированной под австралийские микродомы. Модуль стоимостью от 28 до 60 тысяч долларов включает кровать-трансформер, встроенный шкаф, рабочий стол, телевизионную панель и систему хранения. Все в одном блоке шириной 2,40 и глубиной 50 см. Блок монтируется в стену за один день и занимает ровно одну стену квартиры, освобождая остальное пространство полностью. В 2023 компания продала больше 400 таких модулей. Отдельная инженерная задача — вентиляция и влажность. В помещении площадью 25 квадратных метров, где живет человек, готовит еду и принимает душ. Уровень влажности без принудительной вентиляции поднимается до 75-80% за несколько. При таком уровне плесень появляется на стенах в течение 3-6 месяцев. Лиза Чен устанавливает в каждом проекте рекуператор. Устройство, которое вытягивает влажный воздух и подает свежий с улицы без потери тепла. Стоимость рекуператора подходящего размера от 2500 до 4000 долларов. Большинство застройщиков на этом экономят, и покупатели обнаруживают плесень в ванной уже к первой зиме. Самое неожиданное в работе Лизы — она утверждает, что 25 квадратных метров при правильной планировке функционально превосходят 50 квадратных метров стандартной планировки. В плохо спроектированной квартире площадью 50 метров полезно используется от 30 до 35, остальное съедают коридоры, мертвые углы и неудобные переходы между зонами. В хорошо спроектированном микродоме каждый сантиметр работает. Проблема в том, что большинство австралийских микродомов спроектированы плохо. Застройщики нанимают архитекторов с минимальным бюджетом и максимальной скоростью. Покупатель получает коробку, а Лиза Чен получает $800 в час за то, чтобы эту коробку исправить. Австралия. Это он 6-й по площади континент на планете. Площадь страны составляет 7 686 000 квадратных километров. На этой территории живет 26 миллионов человек. Меньше, чем в одном только Шанхае. Плотность населения — 3 человека на квадратный километр. И при всем этом Австралия входит в 5 стран с самым дорогим жильем в мире. Этот парадокс имеет конкретное объяснение. 90% австралийцев живут в узкой прибрежной полосе шириной от 50 до 150 километров. Внутренние территории страны — это засушливые равнины без инфраструктуры, без работы и без воды. Переехать туда теоретически можно, практически нельзя, если ты не фермер и не горняк. Все экономически активное население концентрируется в 5 крупных городах, и именно там разворачивается жилищный кризис. Сидней занимает 12 место в мировом рейтинге самых дорогих городов для покупки жилья по соотношению цены к среднему доходу. Чтобы купить медианный дом в Сиднее, среднестатистическому жителю нужно откладывать весь свой доход без каких-либо трат в течение 13 лет. Это не ипотека, это просто время, необходимое для накопления первоначального взноса при условии нулевых расходов на жизнь. Реальный срок накопления с учетом аренды и жизненных расходов от 25 до 30 лет. Правительство Австралии десятилетиями поддерживало рост цен на жилье намеренно. Система налоговых льгот под названием негативный гиринг позволяет владельцам инвестиционной недвижимости списывать убытки от аренды с налогооблагаемого дохода. Это делает покупку нескольких объектов недвижимости выгодной налоговой стратегией для состоятельных граждан. По данным австралийского налогового ведомства, в 2022 более 2 миллионов австралийцев владели
инвестиционной недвижимостью, и большинство из них не были заинтересованы в падении цен. Результат этой политики виден в статистике. В 85-м более 70% австралийцев в возрасте до 35 лет владели собственным жильем. В 2023-м этот показатель упал до 31%. За 40 лет доля молодых владельцев жилья сократилась более чем вдвое. Поколение, которое сейчас покупает микродома за 500 000, это дети тех, кто покупал полноценные дома за 100 000 в те же 80-е. Показательная история города Канберра, столицы Австралии. Вся земля в Канберре принадлежит государству и сдается в долгосрочную аренду. Теоретически это должно сдерживать рост цен. Государство контролирует предложение и может регулировать рынок. На практике Канберра стала вторым по дороговизне городом страны после Сиднея. Средняя цена дома там в 2024 составляет $850 000. Государственный контроль над землей не снизил цены, он создал дефицит участков под застройку и поднял цены еще выше. Единственный австралийский город, где жилье остается относительно доступным – Дарвин на севере страны. Средняя цена дома там около $470 000, вдвое меньше сиднейского уровня. Но средняя температура в Дарвине летом 33 градуса при влажности 85%. Сезон дождей длится 6 месяцев. Население города 150 000 человек, и оно не растет. Работодателей крупных почти нет. Люди знают, что Дарвин дешевле. Они все равно едут в Сидней. Это и есть австралийский парадокс в чистом виде. Огромная пустая страна, где все жмутся в нескольких точках на побережье и платят за квадратный метр, как за золото. Микродом не причина этого парадокса и не решение. Это его симптом. Риэлторы, продающие микродома, описывают своего типичного покупателя как молодого профессионала-одиночку с высоким доходом и минималистским образом жизни. Реальная статистика рисует другую картину. Исследование Университета Нового Южного Уэльса, опубликованное в 2023-м, опросило 870 владельцев микроапартаментов площадью до 35 квадратных метров в Сиднее и Мельбурне. Средний возраст владельца – 38 лет. Средний доход – $82 000 в год, что соответствует примерно среднеавстралийскому уровню. 41% работает удаленно полный день. 23% пары, живущие вдвоем на этих метрах. 7% родители с одним ребенком. Пара Энди и Сара Митчелл купила микроапартаменты площадью 27 квадратных метров в сиднейском районе Ньютаун в 2021 за $490 000. Энди работает программистом из дома, Сара медсестрой посменно. Они рассказали изданию Sydney Morning Herald, что первые полгода были тяжелыми, когда Энди работал за компьютером, Сара не могла смотреть телевизор, слишком шумно в замкнутом пространстве. Они разработали расписание. Сара выходит из дома на 3 часа каждый день, пока Энди на созвоне. Спустя 2 года они говорят, что адаптировали. Продавать не планируют. Ипотечный платеж составляет $2100 в месяц. Аренда аналогичной квартиры в том же районе стоит $2600. Отдельная группа владельцев микродомов – люди старше 55 лет, прошедшие через развод. После раздела имущества один из партнеров оказывается с половиной стоимости семейного дома на руках. Суммы, которой не хватает на покупку нормального жилья в том же городе, но которой достаточно для микроапартамента. По данным того же исследования, эта группа составляет 18% от всех владельцев микродомов. Большинство из них никогда не предполагали, что окажутся в такой ситуации. 52-летний Грег Палмер из Мельбурна развелся в 2020-м после 23 лет брака. Его доля от продажи семейного дома составила $380 000. Он купил микроапартаменты площадью 24 квадратных метра в районе Прахран за $365 000 и остался с 15 000 на ремонт и обустройство. Грег работает бухгалтером в офисе 5 дней в неделю, говорит, что дом нужен ему только для сна. Но добавляет, что когда приезжают взрослые дети, а их 2, они не могут остаться ночевать. Встречаются в кафе. Неожиданная категория. Инвесторы, которые сами никогда не живут в этих объектах. Они покупают микроапартаменты для сдачи в краткосрочную аренду через туристические платформы. Доходность такой схемы в центральных районах Сиднея составляет от 5 до 8% годовых. Выше, чем у стандартных квартир, потому что посуточная ставка за 25 метров почти не отличается от ставки за 50. Турист платит за адрес и за ночь, а не за площадь. В некоторых комплексах микроапартаментов в Сиднее до 40% объектов используются именно как туристическое жилье, а не постоянно. Это дополнительно сокращает предложение на рынке долгосрочной аренды и толкает цены вверх. Круг замыкается. Портрет жителя австралийского микродома — это не хипстер с ноутбуком, сознательно выбравший минимализм. Это человек, которого рынок загнал в 25 квадратных метров и предложил считать это победой.
За фасадом умных планировок и трансформирующейся мебели скрываются компромиссы, о которых застройщики не говорят на этапе продаж. Первый из них – парковка. Большинство микроапартаментов в австралийских городах строятся без машиноместа. Застройщики экономят на подземном паркинге, а городские нормы для объектов площадью до 35 квадратных метров во многих районах не требуют его обязательного наличия. Покупатель въезжает и обнаруживает, что аренда парковочного места в радиусе квартала стоит от 250 до $400 в месяц. В Сиднее в районе Сити отдельное парковочное место продается как самостоятельный объект недвижимости за суммы от 120 до 180 тысяч долларов. Второй компромисс – корпоративные сборы. Владельцы апартаментов в многоквартирных комплексах платят ежеквартальные взносы в управляющую компанию, так называемые сборы объединения собственников. Для микроапартаментов эти сборы рассчитываются не пропорционально площади, а по фиксированной ставке на объект. В результате владелец 25-метровой квартиры платит почти столько же, сколько владелец 70-метровой в том же комплексе. Средний ежеквартальный сбор в сиднейских комплексах в 2024 составляет от 800 до 2200 долларов. В год это от 3200 до 8800. Сумма, которую покупатели часто не учитывают при расчете реальной стоимости владения. Третий компромисс – перепродажа. Микроапартаменты растут в цене медленнее, чем стандартное жилье. Анализ сделок на рынке Сиднея за период с 2015 по 2023, проведенный аналитической компанией CareLogic, показал: медианный рост стоимости объектов площадью до 35 квадратных метров составил 61% за 8 лет. Медианный рост стоимости стандартных домов за тот же период 112%. Покупатель микродома как инвестиции зарабатывает вдвое меньше на росте стоимости актива. Четвертый компромисс касается ипотечного финансирования. Несколько крупных австралийских банков ввели ограничения на выдачу ипотеки для объектов площадью менее 40 квадратных метров. Банк Commonwealth и Westpac требуют первоначальный взнос не 20, а 30% для таких объектов. АНЗ в ряде случаев отказывает в ипотеке для объектов менее 25 квадратных метров. Полностью. Логика банков простая. Маленький объект труднее продать на торгах при дефолте заемщика, значит риск выше. Покупатель, который рассчитывал на стандартные условия, узнает об этом ограничении уже после подписания договора о намерениях с застройщиком. Пятый компромисс – шум. В помещении площадью 25 квадратных метров с тонкими перегородками звукоизоляция становится критической проблемой. Большинство австралийских микрокомплексов построены с перегородками из гипсокартона толщиной 90 мм. Стандарт, который соответствует строительным нормам, но обеспечивает слышимость разговора за стеной. Жильцы комплекса Ориго в мельбурнском районе Саутбанк подали коллективную жалобу в управляющую компанию. В 2022 из 48 квартир 31 пожаловалась на слышимость соседей. Управляющая компания предложила установить дополнительные звукоизолирующие панели за счет самих жильцов. По $3500 за комплект. Шестой компромисс психологический, и он проявляется не сразу. Владелец микродома не может принять спонтанное решение. Купить новый диван, завести собаку, пригласить родителей на неделю. Каждое такое решение требует предварительного анализа пространства. Психолог Сара Коннор, чье исследование упоминалось ранее, зафиксировала у участников нарастающее ощущение потери контроля над собственной жизнью именно через этот механизм. Человек начинает отказываться от желаний не потому, что не хочет, а потому, что не. Со временем это перестает восприниматься как ограничение пространства и начинает восприниматься как ограничение себя. Застройщики об этих 6 пунктах не говорят. Они показывают красивые рендеры с раскладным столом и видом на город. Покупатель узнает остальное после подписания. В 2023 австралийский финансовый аналитик Брэд Хантер опубликовал расчет, который разошелся по всем деловым изданиям страны. Он взял конкретный объект. Микроапартаменты площадью 26 квадратных метров в сиднейском районе Пирмонт, проданные за $495 тысяч, и посчитал полную стоимость владения за 30 лет. Первоначальный взнос 30% $148 500. Ипотека на оставшиеся $346 500 под 6,2% годовых на 30 лет. Ежемесячный платеж $2120. За 30 лет выплат $763 200 только по ипотеке. Плюс корпоративные сборы, в среднем $1200 в квартал, итого 144 тысячи за 30 лет. Плюс муниципальный налог на недвижимость, около 2000 в год, итого 60 тысяч. Плюс страховка, техническое обслуживание, замена техники и мебели, еще около 80 тысяч за 30 лет консерватив. Итоговая сумма, которую владелец заплатит за эти 26 квадратных метров к моменту полного погашения ипотеки, $1 195 700 за объект, который при покупке стоил 495 тысяч. Хантер затем смоделировал альтернативный сценарий. Тот же
человек вместо первоначального взноса в 148 тысяч инвестирует эту сумму в индексный фонд австралийского рынка со средней доходностью 7% годовых. Вместо ипотечного платежа продолжает снимать квартиру и разницу между арендой и ипотечным платежом тоже инвестирует. Через 30 лет его инвестиционный портфель составит 1 миллион 800 тысяч долларов. При этом он жил в нормальной квартире, а не в 26 квадратных метрах. Публикация вызвала яростную полемику. Сторонники покупки микродомов немедленно указали на то, что расчет не учитывает рост стоимости самого объекта. Если квартира за 30 лет вырастет в цене до 1 200 000, а исторически австралийская недвижимость росла именно такими темпами, итоговая картина меняется. Хантер ответил, исторические темпы роста были обеспечены демографическим бумом и дешевыми деньгами, оба фактора больше не действуют с прежней силой. Никто не знает, как будет расти рынок в следующие 30 лет. Но есть факт, который не оспаривает никто. В 2024-м средний австралиец в возрасте 30 лет имеет накопление около 35 тысяч долларов. Для первоначального взноса в 20% на медианную сиднейскую квартиру площадью 50 квадратных метров стоимостью 850 тысяч нужно 170 тысяч. При норме сбережений 10% от медианной зарплаты — это 13 лет накоплений, при условии, что цены не растут. Цены растут. Микродом за 450 тысяч с взносом 90 тысяч становится единственным математически достижимым вариантом для человека, который хочет перестать арендовать до 50 лет. Именно здесь скрывается самый жесткий компромисс. Австралийцы покупают микродомы не потому, что верят в их инвестиционную ценность. Они покупают их потому, что аренда — это деньги, которые уходят навсегда, а ипотека, что это деньги, которые хотя бы теоретически работают на тебя. Психологически это мощнейший аргумент, который перевешивает любые расчеты Хантера. Люди платят 500 000 за 26 метров не потому, что это выгодно. Они платят, потому что альтернатива — платить столько же, но не иметь ничего, кажется еще хуже. Стоит ли оно того? Та и вопрос, на который у каждого покупателя свой ответ. Но то, что выбор между плохим и худшим называется в Австралии рынком недвижимости, факт, с которым не спорит никто. В 2024-м правительство Нового Южного Уэльса приняло поправки к строительным нормам, которые устанавливают минимальную площадь новых апартаментов в 35 квадратных метров для однокомнатных объектов. Это прямой ответ на волну микродомов площадью 18-25 метров, захлестнувшую рынок за предыдущие 10 лет. Застройщики немедленно подали возражение. Новый минимум означает рост цены каждого объекта минимум на 60-80 тысяч долларов. Жилье станет еще менее доступным, чтобы стать чуть более пригодным для жизни. Это противоречие не имеет простого решения, и австралийское правительство это признает. Национальная жилищная стратегия, опубликованная в 2023-м, прямо указывает, страна находится в структурном жилищном кризисе, выход из которого займет не менее 10-15 лет при оптимистичном сценарии. За это время еще несколько сотен тысяч австралийцев купят микродома как единственно доступный вариант собственности. Между тем, сам формат микродомов продолжает эволюционировать. Компания Null Architects из Сиднея в 2024-м представила концепцию микрокомплекса нового типа 24 апартамента площадью по 28 квадратных метров, но с общими пространствами общей площадью 200 квадратных метров на крыше и первом этаже. Кухня, гостиная, рабочие места, прачечная. Идея в том, что личное пространство минимально, но общее полноценно. Первый такой комплекс строится в районе Ньютаун и будет сдан в 2026. Все 24 апартамента проданы на этапе котлована. Похожая модель уже работает в Токио и Амстердаме. В Токио формат называется Share House и существует с 90-х, крошечные личные комнаты и развитая общая инфраструктура. В Амстердаме компания Woning строит кооперативные микрокомплексы, где жильцы совместно владеют общими пространствами. Австралия пришла к этой модели на 30 лет позже. И пришла не из философии коллективного проживания, а из чистой математики недоступности жилья. Ответ на вопрос, заданный в начале, почему австралийцы платят 500 000 за дом размером с парковочное место, теперь очевиден. Не потому что хотят. Не потому, что это разумная инвестиция. И не потому, что 25 квадратных метров им это комфорт. А потому, что система, которая должна была обеспечивать жильем граждан, на протяжении 40 лет последовательно работала в интересах тех, кто уже владел недвижимостью. Налоговые льготы для инвесторов, медленное согласование, дорогое строительство, рекордная миграция без соответствующего строительства. Каждый из этих факторов по отдельности был бы управляем. Все вместе они создали рынок, где единственный доступный продукт — это коробка, в которой нельзя вытянуть руку. Финальная цифра, которая останется в памяти, в 2024 в Австралии насчитывается около 90 тысяч бездомных. В том же году австралийские инвесторы владеют в совокупности более чем 3 миллионами объектов инвестиционной недвижимости, квартирами и домами, купленными не для жизни, а для получения дохода и налоговых льгот. Страна не испытывает нехватки квадратных метров. Она испытывает нехватку политической воли распределить их иначе. Пока этой воли нет, микродом за 500 000 остается мечтой для тех, кому повезло его купить, и недостижимой роскошью для всех остальных.